Я памятник себе воздвиг, нерукотворный, к нему не зарастет народная тропа, вознесся выше он, главою непокорной Александрийского столпа. Нет, весь я не умру, душа в заветной лире, мой прах переживет, и тленья убежит, и славен буду я, доколь в подлунном мире жив будет хоть один пиит. Слух обо мне пройдет по всей Руси великой, и назовет меня всяк сущий в ней язык. И гордый внук славян, и фин, и ныне дикой тунгус, и друг степей калмык. И долго буду тем любезен я народу, что чувства добрые я лирой пробуждал, что мой жестокий век восславил я свободу и милость к падшим призывал. Веленью Божию, о муза, будь послушна, обидой не страшась, а не требую венца, хвалу и клевету приемли равнодушно, и не оспаривай глупца. 21 августа 1836 год.